Эх, ежики, ежики, есть иголки, ножики, а за эти ножики срок дают большой. Андрюха, ты тут-то? И я тут-то! А как мужик выглядит? Алкаш, смешливый такой. Ежик. Тебя вижу, душа цветет, веришь? Вот не поверишь, вот реально то же самое. Вот честно, поверь мне, брат. Ну, вот, Верю, верю, такой. верю. От души, от души. Ты приятный человек, реально, молодец, брат. А говнюк я еще тот. Мелкий. Ну че, ну, Николай, как... вообще, никудышный. Не, ну хотя бы, Кровнитесь. слышь, сисю от 50 чуть смогу. Я думаю, визуально. Ну, было. Вот были времена, да, были времена. Ладно, дружище. В прошлом. Да будем прошлом. надеяться, будут еще интереснее, будут. Кстати, а ты... Блин, подожди, не убегай. Ну, ё-моё. Да, Подожди. да, я иду, я Посмотри, у меня ролик. Что только Да. не сделаешь за бабки на таежнике. Я есть ролик, не видел? я это видел, я Да видел. там вообще во- жесть, там вообще жесть. Это жесть, я знаю, я помню, что я тебе говорил, сравнить его с роликом, который еще до этого, помнишь, в доме сидят, женщина там трусиками типа показала все. Я и Да, сравнил два их унитаза. и так, и так. А Да, посмотри да, да, да. ролик «Сексуалка. Руки на стол». Люба с Оренбурга. О, это я не видел. Сексуалка, руки на стол. Посмотри. Там Бля. товарищ. Ладно, я посмотрю. Да Давай. я сюда за твои ролики посмотрю. Давай, дорогой. дружище. 2 hours later. Я же говорю, мы с тобой одни сегодня. Иди уже птиц корми. Слышишь? А ты бы сказал, иди уже другое место корми. Ты же орнитолог, а я гинеколог, да? Запихивай там это. Чтоб сладкая была, как дыня, да? А чё, говорит, как дыня? А ты лизни, да? Кстати, хочешь посмеяться? Конечно, хочу. Что одинаковое у послеповатого гинеколога и у здорового пса? Одинаковое что? Послеповатый гинеколог и здоровый пес. Ты готов? Говори. Всегда мокрый нос. Фу, бля! Фу, бля! Фу, бля! Да ладно, чё ты? А я что-то голову ебал, блядь, да начал думать, куда, как бы я никогда бы не догадался, блядь, сука. Можешь друзей повеселить, то понимает в этой теме. Это точно, блядь. Тем более, если ты, друзья, скажу, я араб, да, мне русский, они просто упадут, точно упадут. Ё-моё. Спасибо за это я запомнил. Искатель, Давай, я думал, искатель пиши, я думал, нюх. А что там нюхать-то? Сука, это ролик. Ебать. Бля. Ты сделал мой вечер. Давай, увидимся еще. Давай, дружище, Увидимся, давай. браток. Давай, всех благ. 2 hours later.
Нос мокрый, блядь. Я Слышишь? не могу отходить. Слышишь? Я могу шорс высадить. У тебя был такой просто смех. Шорс высолю короткий и просто можно? Ты просто... Ты смеялся, знаешь, от души душевно в душу. Да потому что, блядь, как бы... Не, ну понимаешь, ты сначала не понял, потом присал, потом Да. такой, фу, бля. А вот дальнейшее это... Потихонечку дошло, потому что... А вот согласись, вот наш юмор, Ага. его не поймут американцы, да, вот как бы вот наш юмор. Никак, нет, вообще никак не поймут. Я же, ты помнишь, мы с тобой общались на эту тему насчет русского языка. Тем более я тебе говорил, что я как иностранец, да, я этот язык знаю, там, хорошо или плохо, не важно. Реально, это чудо. Русский язык могущий, просто вот это чудо. Ну, согласен с тобой, да, и мы иногда не задумываемся над смыслом слова, да, там, здравствуй, Да, здравия желаю, там, ну, Да, в этом точно, плане дядь точно. Миша Задонов был такой, как бы объяснял, да, там. Да. Тоже, как я вспомнил анекдот, я не знаю, может, скорее всего, ты его знаешь, старенький такой, два еврея встречаются, один говорит, это Мойша, почему там у нас в евреи там все так тяжело удается? А это говорит, слушай, Браныч, зато все удается. Говорит, зато все удается, ёлки-палки. Два еврея, ветерана, сидят на лавочке, говорит, Изя, ты таки помнишь, как мне в 41-м болели ноги? Когда воевали, говорит, помню, говорит, а что потом? А потом, говорит, дали 43-й, и все прошло. Только русский поймет, что это размер ботинок. Да. Ё-моё. Ой, Ой, много таких анекдотов. Ну, не понимают они нас. не, очень тяжело это понять, конечно, только вот русский, и не всем там, это если... Я же говорю, русский язык надо его так почувствовать, чтобы ты его владел и все понимал. Чувствовать его, а не понимать надо, У чувствовать. нас есть слово, допустим, переносится. Есть переносится, а есть груз перенести с места на место. Да. И даже по-русски я. можно сказать, вот интонация другая. Ну ты молодец, да? Можно сказать, ну ты молодец. Интонация Да, влияет на слова. Да. Братуха, знаешь, даже на уровень, там понятно, что это уже распространяется, все это знают, но слово хрен, да хрена, нахрена, хрен тебе, оно и так, вот слово хрен, от нее сколько раз по разным мысли. Хрен. Хочешь новую тему? Давай, конечно. Записываю. Но учти, тебя за язык никто не цепляет. Нахера до хера нахерачил, отхерачивай нахер половину. Чего ты? Нахрена? Пиши, нахрена? Так, сейчас, ты это... Сейчас, блин. Так, Нахрена? слушаю. Нахрена? До хрена нахерачил. До хера нахерачил. Бля, пиздец, ну ты Бля, это не запомнишь сразу. Ну смотри, ну пиши, я тебе говорю, пиши. Нахрена? Тогда ты медленно, ты чё ты торопишься? Нахрена? На Хрена? нахрена? До хрена? М? Нахерачил? До Хрена? Нахерачил? нахерачил, ага. Да. Отхреначивай? Нахерачил. Так. Отхреначивай? Сейчас это еще раз. Отхреначивай? Сложно. Ага, ну тебе легко, а мне-то что, от хрена? Чивай? Нахрен половину. Попроси американца перевести. Бля, пиздец, И- охренеть. Ну, следующее приложение ты не запишешь. Не запишешь просто.
Смотри, вот спроси у простого украинца, как перевести. Косая на косе косила косой и чуть не закосила косого. Косая на косе косила косой и чуть не закосила косого. Косов. Это понятно. Но, блядь, на украинском никак не переведешь. Это, скорее всего. Или у них будут другие слова. Я не знаю, что там будет. Офигеть. Тоже знаешь, тоже недавно. Ты ж смотрел ролик «Цепсон нынче не то»? Я когда спросил, как родина, род, родина, родинка. Да, смотрел. Да. Просто. Говорю, Да, у нас точно. вот у нас однокоренные слова, хотя бы поэтому можно, да, изучать русский язык. А там Да, батьки, риды, пологи, хирологи, говорю, Это как сильно было, можно? да. Это сильно было, точно, да. Говорю, как можно учить вас язык, эти связи нету между словами? Да, точно, да. Да, у них там, как всегда правильно говорят, самый сложный язык в мире это украинский. Почему? Потому что сами украинские на нем не умеют разговаривать. Да его никто его не учит. Вот знаешь, вот смех и грех. Помнишь, когда Порошенко выступал, и что-то там на рідній мові спілкуются, потом поворачивается в зал, а микрофон включен. А говорит, как будет кошелек по-нашему? Говорит, гаманец. Ані. Кошельков, як буде у нас? Помічники, кошельок, як буде? Гаманець. Але гаманців. О. Если президент не знает своего языка, ты не видел это видео? Они не знают. Нет, не видел это, не видел. И он говорит, как по-нашему? И он поворачивается так с этим, с своим соглядателем. А как будет кошелек по-нашему? Он говорит, а слышно, микрофон хороший, слышно, я думаю. Это не удивительно, это не удивительно, все это не такие. Знаешь, и вот носиться со своим языком, как бы, ну, блин. Ну, я не знаю, как бы. А их же уже пинали там. Да у них там осенний листопад. Как вот по-украински, знаешь? Ну да. Понимаешь, ну просто, ну, чехарда. Ну, ребят, ну, блин. Ну, была славянская ведь, был русский язык. От него произошел украинский, белорусский. Где-то ассимилировались. Где-то вы там взяли там немецкие слова, там турецкие слова те же, да, там Майдан. Да, как бы, ну и что? Есть где-то суржик, есть наречие. Да, ты знаешь, как бы у них-то, вот я не видел недавно вот это Небенза, в ООН, ваш представитель в ООН, Небенза, как он показал учебник 7 или 8 класса, там написано, что, оказывается, европейские все от украинские ушли. Ты видел этот вот ролик? Он Небенза молодец, да, они взял уже с не собой знают. учебник, показывал. Они же не знают, как с ума сходить. Именно так, они уже просто с ума сходили. Они просто с ума сходят уже сейчас вообще. Вот смотри, вот сколько наречий, допустим, в сирийском языке, да, там, в узбекском языке, сколько наречий. Ну, в том же английском, в том же немецком. Точно, я просто, знаешь, я поразился. У меня был отличный преподаватель в школе по немецкому языку, и она 3 года жила в Германии. Говорит, ребята, то, что вы там учите, вот вы учите не то, что чисто немецкий язык. Можете переехать в другую, там, в Баварию, да, там, туда. Ну, да, вы не поймете, там другое наречие. Надо будет адаптироваться по-любому. Нету чистых языков. Согласен, да. Вот как у нас даже вот, в Белгороде, да, я могу спілкуватися більш-менш на справжній українській мові. Потому что мы пограничники. У нас суржик, Он не чисто украинский язык, но суржик. Согласен, ты прав. Да. А что плохого знать там другой язык, да? Нет, наоборот, это хорошо. Ну, видишь, как бы у них и все уже, реально. Уже все, ничего не поделаешь уже. Ну, согласен, это плохо. А так-то что? Да. Ну да, брат. Ты знаешь, как у нас в Белгороде говорят, Гришка, гад, подай ребенку, граниды голову грызуть.
Грызут. Прямо в точку, точно. Знаешь, вот, ну, кто-то гэкает местный. Да. И чё Прямо там? в точку. Да. Да, там, ты чё? Я даже я этого не замечаю. Ну, москвичи чокают, Да. кто-то чтокает. Ну да, А да, тут да. как бы, ну, я понимаю, о чем человек говорит. Ну так, незаметно, да, когда в разговорах процесс чуть идет, как-то не замечаешь. Не, знаешь, Некоторые- забыл, как тебя зовут? Напомни, пожалуйста. Нур. Нур. У меня это был прикол, приезжаю в Нижний Новгород, туда-сюда, там что-то, ну, по работе, и получается у меня день выходной. Я квартиру с азербайджанцами снимали пополам. Ну, приехали там, 2 недели, 2 дня перекантовались и уехали. А квартплата пополам, им хорошо, и нам есть куда ехать. Гостиница Ну да. дорого, знаешь, как бы, ну, и мы так подружились, все. И Матана говорит, Андрей, говорит, ты на рынок идешь, говорит, купи сахара. Я говорю, ну, не проблема, что еще купить? Нет, все есть, и сахара купил. Я захожу на рынок, стоит такая девчуля такая, знаешь, вот это, как в том фильме, масленица. Вот такая вот дородная, такая крепучая. Ага. Я подхожу, говорю, здравствуйте, она, здравствуйте. Говорю, мне сахара можно? Килограмма. Она стоит на меня смотрит. Говорю, мне вот этого килограмм можно? Говорит, 5 ку, что ли? Да давай 5 ку в рот поцеловать. Вот они якают, знаешь, а теперь за металлом. Ну да. Как бы, и да, тут, да, знаешь, точно. ну, это было прикольно, это было интересно. Точно, да. Понимаешь, как бы я никогда это... Где-то гокаю, где-то шокаю. Там Коля Вологодский, да, там у нас учился. Вот он тянул, ну и чё? Я его понимаю, он меня понимает. Ну да. Я когда работал с Ну, и азербайджанцами, всё, как бы, да, на этого и так и стоит. я когда работал с азербайджанцами, было прикольно, там их мотив кивуч, там, я уже мучил, щёки сорвать. Интересно было, да. Когда цыганов встречаешь, там Антуме Бахтале, как бы тоже, И что ты, Ой, салам да. алейкум, знаешь. Ну что из такого, как бы? Ничего какое-то, речь нормальная. Бля. Да, москвичи Точно. коренные, ничего какой-то, понаехавшие. Девушка, вы с Москвы? Да, шо? Да. Да. Мамку, смотри, медуза, пи***ешь не медуза, целлофан. Точно. Поэтому, ребят, по языковым приколам, как бы я вообще. Ой, бля. Но реально, вот приезжать нижегородцы, и самое интересное, когда я ездил в Нижний Новгород, я уже Да. через год, приезжая к ним, пытался, ну не то, чтобы на подсознание, начала говорить на их языке вот это, знаешь, вот это, Так. как бы и чё. Поэтому тут как бы без обид, как бы, ну у всех в регионах есть свое. Ну да. Главное уважать город, куда ты приехал, гостем там или куда ты, купцом. Однозначно. Уважай традиции, уважай как бы. Никогда не продашь это. Да, согласен. Да, традиции твои. Я вот просто смотрел там на ролик, наши приехали, по-моему, в Абхазию. И она в купальнике, заходит платье, у нее сетка. Но у них это не принято. Ее просто... Да. Видел ролик, да. Видел. Ну, знаешь, я этот ролик видел, он не прав немножко. Так. Ну, можно было там помягче, просто поговорить, объяснить. А он так сразу не по-мусульмански тоже, не по-мусульмански. То есть... Подожди, ты приезжаешь в другое чужое государство. Изучи параметры, как себя вести. Ну, его-то оскорбил, может, до глубины души, Не. понимаешь? Не, братан, я согласен, она не права, да. Но вот у нас в Эмирате то же самое, у нас еще пожестче, чем в Да. Узбекистане или все. Приезжают туристы, неважно откуда, в моле ходят там, я помню, один раз я это видел на своих глазах, 2 девушки, неважно откуда они, ну там молодые, кошмар, что-то одеты, подходили к ним, это, говорится, идите сюда, там позвали, говорят, так, я помню, даже им дали, ну, это платок, который мужчины нас там, Мгм. там им дали, говорят, давайте выходите, вот отсюда их провезли. То есть надо объяснить.
но он так сразу начал наехать. И такой Ну, громко, может быть, всё. ну, может быть, Я- знаешь, может быть, неправильно. Ну вот, Да, ну да. вот смотри, помнишь, был такой Комаров, у него была передача «Мир наизнанку», он объездил все страны мира. Ну, он украинец, но потом стал таким. «Мир наизнанку» посмотришь. А, да. И мне нравились его ролики, как бы, знаешь, там Тибет, Да, я Малайзия. понял, да. Я как бы, я мечтал Точно, с да, детства да. быть путешественником, скажем так. Как бы он себя нашел, у него отличные были ролики, все. Когда он приехал в Японию и начал фотографироваться с женой якудзы, ее приобнял за талию, ему чуть голову нахер не отрубили. Нельзя прикасаться к жене якудзы. А он просто, ну как, давай Ну, сфотографируемся, типа, да? да. Он ее раз, и тут там подлетели, он там потом 2 недели ходил, извинялся, ему сказали, нахер отсюда. Всё, выезжай из страны. И это правильно. Я вот считаю, если ты едешь на отдых туристом, открой, блин, методичку. Не, это согласен, я говорю, она не права. Разные Я знаки, помню, что символы, понимаешь, на руках. Да. Я согласен, она права. Ну, как бы его мыть, просто надо было там просто подойти и сказать так. Чисто там показать свое лицо. Но она не знала, куда она едет. Да. Ну, Ну подожди, но она не знала, куда она да, едет. ну, знала, конечно. Я же говорю, она точно не права. Все. Ну, ты понимаешь, о чем я? Просто немножко так нужно было по-другому. По-человечески хотя бы. Ну, если она там начинает упираться там или спорить, тогда да. Ну, сразу прийти так и показать, что ты не права. Ну, я это имею в виду. А так, конечно, куда? Ты же видишь там, да, до того, как ты ходила в магазин, ты же ходила в город, видела, там так не одевают. Как Так одеваются почему? девушки, да, там, как бы, ну, надо уважать культуру туда, куда ты приехал. Однозначно, да, однозначно. Ты знаешь, вот у меня кум, мы отдыхали в Геленджике, и вот шведский стол, и он, пацану 5 лет, он ему так вот наваливает на тарелку. Виталий, что ты делаешь? Положи ему вот так. Вот ему понравится, вот мы пойдем еще возьмем. Мгм. Я заплатил, мне на все насрать. А, Понимаешь, да? а. Потом с этих тарелок эти повороты соскрябывают это ведро помойное, и они ругаются. Говорят, уважай труд. Уважай людской труд. Естественно, да. А у меня был столик, я так столик себе забронировал, как бы я ж якут, и как бы все знали, что это мой столик. А рядом такая девочка, блин, прикольно, так блины она пекла, у нее такая палочка Т-образная, круглая. И такая сковородка, наоборот, вот так вот выпуклая и чуть бортик. И она вот так вот раз, это, блин, тесто и чик. Я ей говорю, родная, 3 блинчика. С чем? Я говорю, ну что там есть? Ну, медок, все. Я подошел, взял 3 блинчика. Подхожу, говорю, еще 2 сделай, очень вкусно. Ну в чем проблема, да, вот просто. И человеку Вот. приятно, знаешь, как бы. Да. Ну, это, видишь, это все зависит От воспитания человека. от воспитания, говорю, воспитания, там, и культура человека. Ну вот почему, блин, почему вот сейчас многие, да? Ну в то время, когда Турция только открылась, да, это стало инклюзив. Мгм. Блин. Ну вот я отдыхал в Геленджике. Да. У них, знаешь, такие были пианушки, они были как пепельницы такие. Звук у тебя пропал, звук. А, сейчас. Появился? Пропал звук. Сейчас сделаем. Сейчас есть? Вообще звука нету. Пропал звук. Мгм. Ну, значит, отключился. Не, должен быть. Вообще звука нет. Ну, что-то я намудрил опять со Реально звуком. звука нету. Ну, бывает такое. Ладно, дружище. А, нет, должен быть, должен. Ладно, дружище. Ладно. Давай. Если что,